Я всех приветствую, пацаны. Сегодня поговорим про устранение скрипа дворников, щеток, стеклоочистителей. Если у вас скрипят дворники при работе по влажному стеклу, то вам будет полезен мой опыт. Данный способ поможет устранить скрип, который проявляется при работе в одну из сторон. Если у вас скрипят дворники в обе стороны, то у вас сама резинка дворников плохая и поможет только замена. Для начала надо определить, какая из щеток скрипит. Для этого на чистом сухом стекле включаем дворники в медленный постоянный режим. Когда появится скрип, то оттягиваем левый дворник. Если скрип остался, то оттягиваем правый дворник, а левый обратно отпускаем к стеклу. Таким методом надо вычислить, какой из дворников требует внимания. У меня были проблемы только с правым дворником. Надо поймать дворники в вертикальном положении. Для этого включаем дворники, и когда они будут в верхнем положении, выключаем зажигание. Сейчас продемонстрирую вам профиль резинки большинства дворников. Гребешок резинки должен располагаться перпендикулярно лобовому стеклу. Сама суть скрипа дворников в одну сторону в том, что резинка щетки в изначальном состоянии стоит не перпендикулярно лобовому стеклу. Оттяните дворник на несколько сантиметров от стекла и посмотрите, как профиль резинки располагается относительно стекла. Принцип работы такого профиля резинки дворника. Резинка затирает воду на лобовом стекле, когда дворник проходит мертвую точку и начинает идти в другую сторону, то гребешок резинки переваливается на другую сторону и снова затирает воду по стеклу. То есть корпус гребешка всегда отстает от корпуса дворника на 2-4 мм. У скрипящих дворников из-за неверного положения поводка дворника весь дворник завален на какой-либо бок, и резинка не может перевалиться после перехода дворниками какой-либо мертвой точки и начинает не затирать воду, а начинает идти вперед дворников как зубило. В этот момент дворник будет прыгать или скрипеть и оставлять так называемую лесенку. После того, как мы нашли, в какую сторону завален поводок дворников, берем плоскогубцы и тряпочку. Складываем тряпочку в несколько слоев, накладываем на поводок дворника и затем плоскогубцами через тряпочку подгибаем поводок дворника в нужную сторону. Снова проверяем перпендикулярность резинки щетки на дворнике, оттянутым от лобового стекла на несколько сантиметров. Проверяем работу дворников по сухому стеклу на медленном постоянном режиме. Убеждаемся, что стало все тихо и прекрасно. И также проверяем работу дворников по мокрому стеклу. По данному способу я устранил скрип своего дворника. Теперь немного реже приходится включать-выключать дворники. Раньше из-за скрипа приходилось часто выключать дворники, ждать пока стекло полностью намокнет, затем включать на 2-3 взмаха и снова выключать. Не помогал даже прерывистый режим. Еще один момент, ребят. При покупке дворников, самих щеток, покупайте дворники именно своей длины. То есть предназначенной для конкретной марки вашего автомобиля. Потому что многие люди берут побольше, подлиннее дворники, надеясь на то, что он будет большее пространство вычищать. Но чтобы такую площадь прижать, большую площадь дворника прижать, требуется больше усилия пружины. А усилия пружины там, как стандартно, рассчитаны как раз для конкретной длины щетки. И еще один момент, ребят, почему могут скрипеть дворники. Даже если вы купили новые дворники, новые щетки, вот эти вот щетки стеклоочистителя, не факт, что стекло будет хорошо очищаться. Дело зачастую не в щетках, а в держателях или так называемых поводках. А от времени они ослабевают, и лобовое стекло плохо очищается. Конечно, можно купить новые, но цена, мягко говоря, зашкаливает. Да и не наш этот метод. Сегодня я расскажу, как можно отремонтировать, восстановить своими руками, причем очень бюджетно, буквально за несколько десятков рублей.
Зачастую дворники не только плохо чистят, они еще и отвратительно дребезжат по лобовому стеклу. Могут даже оставлять разводы типа лесенка. Идет такая щетка вверх и вниз, и раздается противный скрип или что-то типа др. Это тоже будем устранять, но все по порядку. Собственно, какая у меня проблема? В моей машине 4 года, и недавно я поменял дворники, щетки. Бескаркасные поставил. Но через несколько месяцев они опять стали плохо чистить. Перестали нормально прижиматься к лобовому стеклу. В итоге я выяснил, что нужно менять именно поводки. Для тех, кто не знает, поводок это сам держатель дворника, металлическая штука, которая крепится к штоку двигателя, который их вращает. У поводка есть ушко, которое крепится к штоку двигателя. Оно соединено с основной частью через ось. А вот за прижатие отвечает пружина от ушка до основной части. Именно она сильно прижимает дворник к стеклу. Если она ослабевает, то стеклоочистители плохо чистят, даже если вы купили новые щетки. Вначале я не придал значения, но думаю, куплю новые, да и все. Но не тут-то было. Приехал в магазин, и на мою машину есть только оригиналы, которые стоят заоблачных денег. Самое обидное, что они у меня еще в хорошем приглядном состоянии. Нет нигде сколов, царапин, ржавчины. Еще служить да служить. Немного подумав, решил модернизировать, отремонтировать, то есть их своими руками. Здесь есть одно слабое звено, а именно пружина. Вот ее и будем менять, но для начала нужно снять поводок и дворник. Про съем я хочу рассказать отдельную историю. Все же мне пришлось помучиться полдня, прежде чем я снял. Все дело в том, что ушко очень плотно сидит на штоке двигателя стеклоочистителя. Да еще видно, от времени закипело, окисилось настолько сильно, что открутив гайку, снять не мог. Что только не делал. ВД-40 брызгал, стучал, поддевал отверткой, пробовал. Ничего не помогает. Да еще страшно то, что если сломать шток, вообще боюсь, каких это будет стоить денег отремонтировать. Пришлось покупать специальный съемник. Стоит он совсем недорого. А вот снимается это ушко элементарно и просто, буквально за пару движений. Вот дворник вместе с поводком у меня дома. Дальше что делать? Для начала решил оценить пружину. Если отводить ушко, то даже рукой чувствуется, что она ослабла. Нет прежней жесткости. Видимо, в этом вся причина. Нужно эту пружину заменить на новую, но для начала нужно снять. Снять это еще то удовольствие, ребят. Сидит она очень прочно. Плоскогубцами снять нереально, я пытался. Только пружину ободрал и все. Однако все проще, чем есть на самом деле. Смотрите, пружина зацепляется с одной стороны за планку основной части, с другой стороны за металлическую скобу, которая одевается на ушко дворника. Нам нужно взять какой-нибудь прочный кабель, продеть через металлическую скобу и потянуть на себя. Сам стеклоочиститель желательно положить на стул и чем-то прижать его. Лично я обматывал полотенцем и прижимал ногой. Стоит помнить, что пружина очень жесткая, может выстрелить. Так что соблюдаем меры предосторожности, снимаем часы, кольца и прочее. Желательно закрыть глаза защитными очками. Либо как-то нейтрализовать пружину, например, намотать ткань. Если выстрелит, то в нее. Таким образом все снимается. Далее нам нужно найти схожую пружину. Там на несколько витков. Или новую, но такую же. Или с таким же количеством витков, но не ослабленную. Как подбирать, подбираем в магазине. Таких пружин достаточно много. Некоторые владельцы даже покупают поводки от тазов. Например, Калина, Приора и прочее. Снимают с них и устанавливают на свой держатель. Но цена будет около 300-400 рублей. Это не наш метод, поэтому ищем
банально саму пружину. Обычно это от держателей капота багажника, а также от тормозных колодок ВАЗ. Лично я взял сначала от колодок классики, но она оказалась слишком короткая. Не хватило сил натянуть. Потом купил от переднего привода восьмерки, и все получилось. Она на пару витков короче и придала реально хорошую жесткость, стоимость всего 40 рублей. По ощущениям прижим стал намного лучше. Одеваем на автомобиль, устраняем скрипы и дребезжание. Натягиваем обратно пружину таким же методом, через провод. И идем ставить на авто. Прижатие стало намного лучше, реально. Брызгаем и включаем дворники. Стекло чистое. Мы победили. И напоследок хочется сказать, почему скрипят дворники. Собственно, причина тут банальна. Параллельное расположение. Щетка должна находиться строго параллельно стеклу. Если она наклонена либо в одну, либо в другую сторону, то есть создается острый угол, то она будет скрипеть и дребезжать, даже новая, и оставлять так называемую лесенку. Просто она испытывает большое сопротивление, идет как бы против шерсти. И если у вас именно так, нужно взять плоскогубцы и сделать ее параллельно к стеклу. Банально выгнуть, подогнуть. Плохое прижатие. Если щетка плохо прижимается к стеклу, как я рассказывал раньше, ослабла пружина, то также возможно дребезжание, скрипы и плохое вытирание стекла. Просто меняем на новую, и все пройдет. Вот так, ребята, за бюджетные деньги можно восстановить свои дворники, и они будут чистить хорошо и мягко. Следующий момент, который я хотел бы с вами поделиться, то, что несмотря на то, что дворники новые, они у нас не вытирают лобовое наше стекло, несмотря на то, что они новые. То есть в чем проблема в этом разговоре? Смотрите, я вот поднимаю свой дворник и чувствую, что точно натяжения у него нету. Дело в том, что здесь вот стоит пружина, и эту пружину по вашему усмотрению можно поменять, а можно обойти все это решение другим способом тоже. Вот смотрите, вот можно здесь, одной рукой я не смогу, то есть можно его тоже вот как будто немножко подогнуть, и уже будет другое, будет по-другому прижиматься наш дворник.